Я б просив пресингувати, я б просив накривати, я просив грати агресивно. При перехопленні м'яча швидко повинні проводити контратаки. Знаєте, чого бракувало? Реалізації? От забий кузик, другий м'яч, ми спокійно, нормально перебудували би тактичну гру і все. Просто спокійно. Ми б зустрічали їх в центрі, отримали б простір. и проводили шутки контратаки. Все ничего не требовалось. Я считаю, что отработали, моя команда отработала достаточно неплохо. Первый тайм внес некоторые коррективы в тактические наши перестроения, пропущенный гол, после чего команда опять же собралась и отыгралась в первом тайме, хотя были еще моменты. Скажу, что то, что это была такая битва на футбольном поле, такая игра бескомпромиссная, много было подкатов, много было желтых карточек, и была действительно мужская, мужская такая игра, борьба.